Здравствуйте, меня зовут Екатерина, я из Португалии. Этот видеоотзыв я хочу оставить для Татьяны. Я обратилась к Тане за консультацией. Таня провела со мной регрессивный сеанс по линии жизни. Запрос, который у меня был, я получила на него ответ, я получила какие-то осознания. В общем, результатом я осталась очень довольна. Таня достаточно профессионально проводила со мной погружение. Я себя чувствовала очень комфортно и спокойно во время сеанса. Благодарю тебя, Танюша, за такой интересный опыт. И, конечно же, рекомендую Таню как опытного специалиста в этой сфере. Большое спасибо.